Сегодня 21 июля, время 7:50. Вышел опять в лес за морожкой. Ну и покупаться еще заодно. Температура с утра была плюс 16, сейчас уже где-то около 20. Самый раз, пока не сильно жарко. Вот там на сопке раньше стояла воинская часть. Локаторы стояли на машинах. Так и называется сопка локаторщиков. Это было еще при коммунистах. Но уже все разломали. Воинской части давно нет. Но капониры остались, где машины стояли. А бытовые помещения поломали. Как-нибудь буду, когда той дорогой идти, сниму, покажу. Правда, там помойку рядом с ними устроили. Горожане наши. А вон кусочек, один капонир видно. Вот два столба с этими, с канаткой. И слева от столба, от которой... Да, вчера набрал около 9 литров морожки, расстелил, дозревает, но уже много спелой мягкой. Пущу ее на настойку, но не всю. Ну, с утра хоть небольшие облачка, может не так жарко будет, хотя сегодня обещали до 29. Или 20, до 27, завтра 29. Это жарче, чем вчера. Но пока ветерочек дует, он колышется. Так что, в принципе, нормально. Щебенка зарастает растительностью. Так-то особо нечего рассказывать. Все одно и то же. Ну, просто вдруг или птица выскочит, или заяц, может, попадет в кадр. Ну, морожка пошла. Хотел не брать здесь, но что, придется брать.
Грибы все червивые. Вчера то, что нашел, горсточка маленькая получилась, более-менее вырезал. Отварил, на суп пойдет. Ну, на родное Гадюкино. Дизелевышка, дальше корабли на рейде стоят. А здесь вот под скалой озеро скалистое. Мы там раньше купались, пока вот этого городка не было, этих новых русских. Сейчас там перекрыли, толком не подойти. Только со стороны леса отсюда можно подходить. Со стороны города не подойти. Потихоньку дергаю морожку. Вот, тут неплохо. Немножко придется тормознуться. Вчера прошел, тут не заметил. Пока в пакет, потом пересыплю в банку. Вот такая морожка уже янтарная спелась. Вот такая-то она считается уже поспевшая. Вот такая поспевшая считается. Вот. Еще лепесточки вот эти открываются. Но она уже все мягенькая, хорошая.
Не торгуюсь. Да, уже черника поспевает недели через 2, максимум через 3. Надо уже будет идти за черникой. Так, ну все, погнали дальше. О, ветерочек подул хорошо. Ой, ты. Какие-то птенцы. Вон куропатка полетела, а вон вторая. Побежали. Тут, наверное, не птенцы еще маленькие. Далеко не улетели. Вон он летает, вон он бегает. Да, от птенцов уводят. Вот-то все. По лесу шныряют туда-сюда. Идите уже к своим птенцам, я уже ушел от них далеко. А то бывает прямо из-под ноги выскочит в метре.
Вот он, багульник. Запах от него очень приятный, но в комнате ставить не рекомендуется. Говорят, голова потом от него болит. А так понюхаешь, очень приятно. Вот он, маленький подосиновичек. Ну, такой еще можно взять попробовать. Ну, может быть и червивый. Вот он такой малыш. А вон он второй стоит. Хотя нет, поганка маскируется под подосиновик. Сейчас посмотрим, червяки есть у него или нету. Нет, чистенький, хороший. Только такие сейчас и можно брать, а большие все червивые. Вот березовый большой, но такой брать не буду. Наверняка червивый. А вот подосиновички маленькие. 3. Вот он 1. И вот еще 2. Сейчас только такие собирать. А вот еще 4. Вот они, весь улов подосиновички. Сейчас почистим, посмотрим. Сейчас только такие собирать, пока не успели. Червяка. О, нет, уже он червивый маленький. Это чистенький. Тоже чистенький. Этот маленький червивый. Вот, пожалуйста. Из 4 грибов 2 червивых. Топаем дальше. Вот это заросли тут карликовой березки. Ну, карликовая бывает по пояс вырастает. Вон еще подосиновичек маленький. Ну-ка. Чувствую червивый. Вон. Мягкий. О, и все черви съели. Сучок надо посадить. Посадить. А вон еще один маленький, ну-ка. Пузатенькая ножка. Нога червивая.
До шляпки вроде не добрались. Ну, еще на один супчик будет грибов. Полетела печуга. Вот все в морошечнике, а морошки нету. Ну, заросли прям по нему иду. По морошечнику. Ну, тут можно было бы и в кроссовках идти, но если не такие места, где попадаются болотины. Поэтому у нас ходят в сапогах в лес. Вон как эта печуга летает. Цветущий иван-чай. Очень красиво цветет. Пахнет, не знаю, пахнет или нет. Что-то немножко есть. Пушится все вон, белая вся. Вон, какие заросли. Тут труба идет на гору и кабель. Оттуда зимой на лыжах скатываются. Канатная дорога здесь, буксировочная. Вот еще один березовый. Посмотрим. Вон березовик какой красивый. Чистенький. Березовик чистенький.
Еще морожки чуть-чуть, 2 штучки. И тут эту дорожку через болотину мы с кумом делали. Сперли 2 доски, положили. Тут озерко без имени. Просто маленькое озерко. Родниковое. Не пересыхай в жару. Дождей нету, поэтому и грибов нету. А те, что есть, червивые.
Ну, в принципе, грибы еще рано. Надо ягодами запасаться. Грибы пойдут в конце августа-сентябре. Вон еще березочек стоит. Ну-ка. Посмотрим, хороший ли он. Так, ножка вроде хорошая, а шляпка? И шляпка хорошая. Беру. Ножик у меня детский, но для грибов пойдет. Большой не нужен. Где ты пшикнулся, комары не пристают. Только вот надолго ли? Часа через 2 начнут донимать. Ну, впереди рог озера. Вчера я там купался в нем. А так на просвет смотрите, вон там, прямо где мыс такой выходит, возле него.
Вон там внизу грунтовка проходит дорога, там раньше проходила марафонская лыжня. Пока не было этой деревни новых русских. Теперь маршрут изменили, там не проходит. Ну, не только потому, еще построили же новую дорогу, объездную. И там теперь есть только в одном месте по трубам пройти можно на лыжах. Но там нету ни подхода, ни спуска нормального. Все, вышли на тропу, пойдем по тропинке теперь. А тут первый родничок бьет с трубы. Ну и так ручей течет. Это из того озера, которое было наверху. Поперхнулся.
Маховичок. Ну-ка посмотрим. Старенький, старенький. Червивый. Вот тут, по идее, второй родничок. Но некому его облагородить. Попробуем водичка. Да, холоднющая. Родник. Надо где-то здесь какой-нибудь вбить трубу или короб какой-нибудь, чтобы текла. И можно будет набирать. Надо об этом подумать будет в следующий раз. Бутылки бросили, пили и выбросили, донеси до города. Сыроежка он стоит на тропинке. Не буду брать, раздавлю.
Сейчас перейдем через ручей. Поднимемся наверх, и там родничок. Попьем воды, заправимся. Кстати, тут в роднике, наверное, тоже вода холодная должна быть. Ну-ка. Ну да. Можно пить. Из родника где-то течет. А тут мотоциклисты все разворочили. Всю тундру. И не жалко им технику. Ну, березы кто-то выбросил. Значит, червивый. Все, еще обходим горох озера. Мы идем на ту сторону. За него.
Ну вот, пришли к родничку. Сейчас попьем. Родник, собственно, вот здесь. Сейчас покажу. Вот вытекает с него ручеек. Вон там родничок. Все, рекламная пауза.